Очень ароматное и нежное мороженое, оно даже слегка пористое благодаря взбиванию перед самой заморозкой. Правда, немного орешков не помешало бы, но это на любителя. Предлагаю пряное мороженое для любителей корицы. По желанию в мороженое можно добавить шоколад, орехи или сухофрукты. Очень рекомендую прибегнуть к моему рецепту, даже если у вас нет мороженицы. Достаточно взбить миксером и отправить в морозилку по старинке. На вкус это никак влияет, пробуйте и наслаждайтесь. 1. В глубокой кастрюле на среднем огне смешайте сахар и сливки, нагрейте смесь, поместите палочки корицы и ванилин. Не доводите сливки до кипения, но хорошо нагрейте их. 2. Взбейте яичные желтки с помощью миксера. 3. Добавьте постепенно остывшую сливочную смесь в желтки. 4. Добавьте корицу в смесь и снова перемешайте. 5. Охладите смесь, отправьте ее в мороженицу перемешиваться. 6. После того, как мороженое затвердеет, наслаждайтесь десертом.